Мы не, не тренировались на искусственном поле, только сегодня мы его опробуем. То, что Шахтер здесь играл год назад, но за год много что меняется. А как мы готовились? Мы готовились, как и обычно, ко всем играм, и теоретические занятия, и тактическая тренировка у нас вчера была, может быть, небольшая, но все-таки мы уже моделировали нашу игру завтра, и мы понимаем, что... Как и сопернику, так и нам завтра будет достаточно тяжело. Ну, выводы мы в первую очередь, конечно, опирались на нашу игру в Киеве. И мы показали, где у нас были проблемы, где у нас было то, что мы хотели видеть от ребят в первой игре. Что завтра будет, но тут я пока вам не могу ничего сказать, потому что надо еще определиться на самом деле с основным составом. Потому что есть у нас кое-какие проблемы, но ребятам сегодня после нашего теоретического занятия я сказал, вы должны сегодня уже проверить себя, кто в первую очередь готов завтра играть на 100%. Ну и завтра уже, после сегодняшней разминки и завтрашнего там, медконтроля нашего, да, мы будем знать, кто в каком состоянии. Ну, все время, да, когда у меня я уже говорил, что много дебютов да, в этом году. Вот. И дай бог, чтобы это был такой же дебют, как и в Киеве.